Хорошо. Запись пошла. Здравствуйте, меня зовут Медведев Сергей. Я руководитель школы церковных звонарей, город Воскресенск. Сегодня приехал в деревню Плоскинино на колокольню, чтобы показать мастер-класс колокольного звона. И вот за 2 часа буквально обучился человек колокольному звону. И теперь вот здесь будет такой славный звонарь. Зовут его Олег. Сегодня покажет красивый колокольный звон. Да, Все, можно начинать. Отлично, хорошо. Христос воскресе! Воистину воскресе! Ну, всё.